Сегодня прилетел из Днепропетровска, завтра Херсон, Николаев. Я чувствую настроение людей. Не все, возможно, знают, что есть характер у Востока. Один уникальный пример, о котором должна знать, мне кажется, вся Украина, если мы хотим строить свое будущее на истории побед, а не только э, трагических страниц. Павлоград. Две страницы истории этого города начало 30-х, когда пришли коммунисты забирать хлеб, как раз перед началом Молодомора. Нигде по Украине, включая мою родную Черкащину, не оказали серьезного сопротивления. А там было восстание. Взяли ружья, взяли топоры, взяли палки и отбивались, и не позволили сделать там Голодомор. Не допустили Нарушение их прав, когда был красный диктатор. И вторая страница истории. 43-й год. Павлоград единственный город на территории Украины, который освободился от фашистов сам. Еще до прихода регулярной Красной Армии. Смоли. Другого диктатора, фашиста остановили. Это сильные люди, сильные граждане. А теперь вопросы. Вот давайте, чтобы вы понимали, с кем надо договариваться на Востоке и о чем. Вопрос первый. Все ли знают, что когда в Луганске захватили здание областного СБУ, там не какие-то бандеровские документы искали, а первым делом забрали и уничтожили документы по расследованию фактов коррупции Ефремова и Ефремова сына. Все это знают? Чтобы мы понимали, какая элита и ради чего это все организовывается. Ефремов, глава фракции партии регионов. Это факт. Второе. Тут были... Звонки, валютные кредиты, курс гривни, подошли к доллару, уже упал на 50%. Все понимают, что если где-то пропадает, то где-то добавляется закон сохранения. Правда? Если вот в этой аудитории все, кто смотрит нас, люди потеряли, то кто-то же нашел, да? все понимают, что выигрывают от падения курса гривни экспортеры. Один из них был на экране, Ринат Ахмета. Еще один фиртаж, металлургия и химия. Всем это понятно? Чтобы у нас не было никаких иллюзий. А все мы импортеры. Потому что начиная от стиральной машины, холодильника, утюга, автомобиля, всего, что есть в этой студии, это все импорт. Лежит отечественная промышленность. Потом все потеряли, а кто-то нашел. Чтобы мы понимали смысл, когда говорят, давайте договариваться. Вот кто-то договаривается с Национальным банком как регулятором. Все понимают, когда Национальный банк принимает постанову, не более чем на 15 тысяч гривен купить можно валюту. Все, наверное, поняли, сразу пошли конверты, конвертационные центры, на которых зарабатывают, и зарабатывают очень хорошо, с маленькой маржой, минуя уже потом налоги и все остальное. Это сейчас при этой власти, чтобы вы понимали. Дальше. С кем работать на Востоке? С кем договариваться? Я считаю, еще раз повторяю, граждане, те, для кого украинский паспорт и украинское государство значимо. Есть люди, которые хотят жить в других странах. Кто-то хочет выехать в Израиль, пожалуйста. Кто-то хочет выехать в Россию мечтает о русском паспорте. Пожалуйста, Курск, Воронеж, есть Чечня, есть Магадан, Колыма, Большая Россия. Нет вопросов. Но те, кто хотят жить в Украине... Они должны дорожить и настоящим, и будущим. И вот теперь вопросы. Крым забрали. Это агрессия или это помощь Путина? Потому что от ответа на этот вопрос зависят дальше наши разговоры. В том числе с Востоком, с Югом, там вообще и с Киевом. Нас пугали всех, особенно Юг и Восток, натовским военным сапогом. Мы увидели, чьи сапоги топчутся сейчас возле э, границы украинской польские, бельгийские, испанские, наверное, нет, правда? Эти сапоги топчутся, эти воинские части стоят, подготовленные, готовые, и уже вторгались на нашу территорию. Они с добрыми намерениями, с дружбой, или все-таки это зло? Ответ на этот вопрос тоже определяет. За что мы, правда? Если Путин безбашенно отдаст приказ, и пойдут на Луганск, на Донец танковые колонны, мы будем встречать с цветами, или будем драться и защищать? Важный вопрос, правда? Важный. Граждане будут драться, защищать. А для того, чтобы не было войны, государство Украина собирает со всей страны. И спасибо всем, кто поддерживает армию. Поддержать ее сейчас. Готовиться, чтобы не было войны. И вот вчера идет артиллерийская бригада через Донецкую область, а ее останавливают. Наша. Это допустимо? Или мы уйдем от этого вопроса? недопустим. Наверное, если бы проснулись в городе Киеве, в Виннице, в Черкасах, в Луцке граждане и с утра увидели над органом власти вместо украинского флага, который потоптали и сожгли, висит триколор, флаг другого государства. Поверьте мне, без всяких СБУ антитеррористических операций освободили бы сами. Но это не происходит на Востоке, значит есть проблема глубже, правда? Мы должны это признать. Это чтобы понимать, как двигаться дальше. Если мы это понимаем, то тогда путь ясен. Он уже здесь звучал. Децентрализация власти, передача полномочий и ресурсов на места, там, где живут люди. А теперь возникает вопрос, что для этого надо сделать? Для этого надо изменить Конституцию. Вот я был один фактически из депутатов парламента, который проголосовал против во вторник, решение о переносе представления Конституции на месяц. Должны были представить Конституцию, включая децентрализацию, до 15 апреля, а решили до 15 мая. Еще месяц не давать ответа, в том числе для Востока. Это правильно? Нет. Посмотрите, кто голосовал за, в том числе из кандидатов в президенты. Совершите массу открытий для себя. Еще вопрос. Над ним тоже надо думать. Требует Федерализация. Все понимают, что такое федерализация. Это будет у нас сейчас вместо 25 областей, надеюсь, не будет, но хотят. 25 отдельных республик. Черкасская республика, Кировоградская республика, Донецкая республика, в каждой по парламенту, в каждой по правительству. Это нам нужно? Ну как в России, там же даже президенты есть отдельных республик. Кому это нужно? Вы думаете, люди, которые даже честно протестуют, они станут членами этого парламента? Там будут сидеть те же самые. Ефремовы, Ахметовы, Клюевы и все прочие. Мы это понимаем? Еще один ключевой вопрос, на который надо дать ответ. Свой, не свой президент. Или профессиональный, честный, непрофессиональный, нечестный президент. Вот за 23 года независимости Украина жила больше под президентами с Востока по времени. Ну, даже формально Ющенко сумчане, но будем считать, что он скорее западно ориентированный, больше. Последний пример. Янукович Виктор Федорович и вся команда. Весь Донецк разъехался по всей стране. Говорили, что в Янаке и в Донецке уже людей нет, потому что их вылавливают назначить куда-то на должности. В его правительстве работало 6 миллиардеров. Известные личности. Семейство Азаровых, теперь счета заморожены за границей. Семейство Клюевых, Пшонки, Колесникова считал заморожены, Ефремовых и так дальше. Донбасс, Восток считал их своими. Они свои оказались? Они же разворовали всю страну, включая Донбасс. Мы это признаем или дальше будем считать их своими? И когда кто-то на парашюте Виктора Федоровича скинет, опять будут все его с цветами. Наверное, уже выводы сделали для себя. Должны делать выводы. А можем еще дальше задать вопросы в историю? Это бандеровцы в 90-х годах уничтожали бизнес, находили потом в шурфах скелеты и так далее, когда шел передел собственности на Донбассе. Или таких кто-то делал другие, другие люди. Те, которые потом стали миллионерами, а потом миллиардерами. Мы забыли это? Без бандеровцев обошлись. Это было там. Самые богатые люди, миллиардеры, вышли из какого региона? С востока все-таки или западной Украины? И на чем они делали бизнес? И на чьем горе делали бизнес? Мы не забыли это? Значит, если мы это признаем, то тогда решения очень простые. Тогда если протестующие на площади в Харькове, в Луганске, в Донецке и выходят и говорят, мы за децентрализацию власти, тогда их поддержат все 45 миллионов. Потому что точно так же беспомощная власть во всех остальных регионах и Киев держит. Если они выйдут и скажут, мы за то, чтобы власть не воровала, поддержат все 45 миллионов. Выйдут и скажут, мы за то, чтобы русские войска немедленно освободили Крым и ушли от нашей границы, поддержат 45 миллионов. Мы за то, чтобы была медицина доступна, об этом Оля много говорила, поддержат 45 миллионов. Мы за то, чтобы была у нас нормальная милиция, а не мусора, презрительно их называли, которые на самом деле крышуют преступления, 45 миллионов поддержат. То есть проблемы и пути их решения абсолютно одинаковые, поверьте мне, и для Востока, и для Запада, и для Левого, и для Центра. Не нужно обострять то, что не обостряется. Мова язык. Сейчас действует закон. Никто его не отменил. Если кто-то думает, что отменили, еще раз утверждаю, не отменил закон, который приняли по предложению Кивалова, Гриневецкого, кого то там еще. Который дает право регионального языка для любого, включая российский. От детсадика, школы до университета. Который по большому счету не защищает украинскую мову. Будем отвертыми. Тем не менее, он действует нет проблемы общения на языке. В конце концов, все слова ключевые звучат одинаково. Школа, школа, наука, наука, сало, сало, банда, банда, тюрьма, тюрьма и так далее. Отличий мало на самом деле. Поэтому есть вещи, которые объединяют. И тогда можно найти решение. Но если предлагается триколор, как флаг другого государства, наш топчет неприемлемо, государство должно защитить. Если предлагается федерализация, чтобы был парламент, парламент в Донецке, в Луганске, в Черкасах, и там все лети царки, которые до этого разворовывали все, неприемлемо. Целостное единое государство. Если предлагается вступать в другое государство, в Россию, не будет этого. Кто хочет, пускай едет в Россию самостоятельно, нет вопроса. Россия упросила процедуру, пожалуйста, приходите. Но тогда украинский паспорт положите, это будет честно. Не надо друг друга обманывать, друг друга навязывать. И не надо разговаривать с Востоком, как-то так вот, типа, как с маленькими детьми, давайте как-то мы утихомирим. Нет. Потому что то, что требуют серьезные люди, граждане там, и ставят серьезные вопросы правительства, точно так же мы их должны ставить. Мне не нравится, как работает нынешнее правительство. Майдан другого хотел, а на Майдане стояли из Донецка и из Луганска тоже. И гибли на Майдане тоже. Кстати, Ахметов, он же вышел к людям и сказал, если будут штурмовать, он будет с людьми будет их защищать. Но ну, вроде такая мужская позиция. У меня вопрос. А когда штурмовал Янукович, его друг и бизнес-партнер, Майдан вот тут, и людей убивали, где был Ахмета? Справедливый вопрос? Справедливый. И вообще, я еще более справедливый задам. Не все, наверное, знают. Даже такая богатая страна, как Америка, тоже имеет много проблем. И вот самые богатые люди Америки, начиная с Билла Гейтса, с Баффета и другие миллиардеры, их уже около ста, они взяли на себя добровольное обязательство, зафиксировали нотариусами и приняли решение, подчеркиваю, добровольно, половину всех заработанных своих средств отдать, отдать своей стране. Для чего? Помочь решить вопросы медицины, образования, науки, борьбы с эпидемиями инфраструктуру развивать. В Америке, у меня вопрос, а не время ли сейчас миллиардерам украинским, включая кандидатов в президенты миллиардеров с списка Forbes, вот так же честно поступить, с нотариусом отдать половину стране, стране, которой сейчас тяжело. Там уже 100 миллиардеров без всякого такой экономической ямы, как у нас, без угрозы войны. Без аннексированного Крыма они поддерживают свою страну. А наши миллиардеры не порали Я почему заостряю этот вопрос? Потому что, к сожалению, когда говорят договариваться, то ребята договорились. Я могу как-то признать, еще Янукович со всей сворой охраны убежал. А Клюевы, Азаровы, все остальные, Клименки, Пшонки и так далее это просто так? Кто-то в это верит? Ребята договорились. А господин Клюев-старший ходит спокойно по парламенту. Спокойно по парламенту. Никто его не арестовал, никто не снял с него неприкосновенность. Он гуляет по парламенту. Тот самый Клюев-старший, Донецкий, подчеркиваю, с Востока, на которого оформили Межигорье. Межигорье, стоимость которого в прямом эфире перевидели, там сотни миллионов евро. Там оружие нашли. Там нашли документальные факты, кому сколько платили взяток. Состав преступления очевиден, а он спокойно гуляет. У вас не возникает этот вопрос? А меня это бесит, потому что нельзя так обманывать людей. А Медведчук и другие, которых за рубежом фирмы и счета арестовывают, а в Украине нет. Вот сегодня ехал с Бориса с аэропорта, а вчера по Днепропетровску. Висит его украинский выбор до сих пор с триколором. Плакаты вешал Медведчук, триколор такой маленький уже, небольшой на российский флаг. Кто позволяет это делать? Человеку, который весь мир уже ищет. А наша власть что договорилась с ними, значит, все вась-вась, все в порядке? Вот это бесит, я думаю, и в Донецке, и в Луганске, и в Харькове, и в Черкасах, и в Луцке везде. Так нельзя. Слишком быстро забыли, чего хотели люди на Майдане. Так нельзя. Тогда будет третий Майдан, который снесет и эту власть и будет правильно. Терпение людей на пределе. Если дальше будут играться... И новое руководство нас с и правительства не обеспечит стабилизацию курса. А он гривна уже пошла к доллару, да? 9, ну ладно, 10, 11, 12, 13, что будет завтра, не скажет никто. Понимаем, что происходит? Тогда будет еще один Майдан. Только это уже будет не февральская революция такая, более-менее гидности революция. Будет фе... октябрьская революция. Да? Кстати, чтобы не путать ту октябрьскую с коммунистами, еще один вопрос. Все ли знают, что руководители фонда госимущества – это квота коммунистов до сих пор работает. То есть, когда коммунисты говорят, вернем в стране предприятия, то чтобы вы просто знали, что все эти годы коммунисты их продавали. Это чтобы всем просто было понятно. Да? Чтобы дедушки и бабушки не велись, потому что Петр Николаевич, когда выходит и рассказывает, то просто чтобы знали, что все, что продавали, это представитель компартии. А когда была тендерная плата, то председатель этой тендерной платы, президент, был тоже по квоте компартии. А главный руководитель комиссии по контролю приватизации в Раде, тоже представитель компартии, Своин Мармазов. То есть, просто, что мы понимали, потому что когда выходят перед выборами, обещают все, а вот по делам дооценим да, человека. Да? Поэтому я уверен, есть основа для нормального диалога с Востоком. И на украинский мове, и на русский друг друга поймем. Но в рамках четких принципов и фиксации приоритета все-таки любви к Украине. Пане okay. Анатолію, вибачте, будь ласка, okay. на, на, на рахунок південного сходу південь ображається. Що сайк це до всіх трьох кандидатів кажуть, що таке враження, що ви всі, хто йдуть до влади в Україні, махнули рукою на Крим. Ви зараз звертаєтесь тільки до Луганська, до Донецька. Сайк, це не моя претензія. Кажуть, зробіть так, щоб люди зараз повірили, що ви про них не забули. Що вони будуть брати участь в виборах, що вони мають такі ж самі права, як інші українці. Буквально, якщо можна це зробити за хвилину, Спасибо. зробіть це. Пасиві. Я людина, яка тримає слово. Не обманює. Я не хочу обманювати і обманувати е, жителів Криму. Була реальна абсолютна можливість, щоб Крим остався в Україні. В перші дні, їх було днів 5, коли 100 чоловік захватили здання. Верховного Совета и кабина э, Кабмина Крыма. Быстро, два часа, молниеносная операция, обезвредили двух людей, которые там лаварии в наручниках привезли в Киев, и все. Никаких бы не было псевдореферендумов и о тех проблемах, о которых сейчас мы говорим. Быстро, молниеносно, в рамках закона. Этого не сделали. Ответственность лежит на ком? Не знаю, считай закон. В Конституции написано, президент забеспечивает. Территориальную силу, естественно, это с кордонов. Кто сейчас президент Турчинов? Турчинов, вместо того, чтобы провести эту антитеррористическую операцию, тогда не допустить никаких обострений, унижений и всего прочего, он назначил руководителя антитеррористического центра при СБУ, знаете когда? Через 40 дней, аж 7 апреля. Я считаю, это преступная бездеятельность с тяжелыми последствиями. За это придется отвечать. Сейчас не хочу обманывать граждан Крыма. Когда там... Русская конституция, русская армия, русский рубль и все прочее. Говорить о том, что все, кто хотят, проголосуют, нереально. Единственный вариант для этих людей, и правительство будет делать, и ЦВК будет делать, если они хотят и могут, то приехать на Херсонщину и там проголосовать. Никаких избирательных участков на территории Крыма по избранию президента Украины не будет. Чтобы мы не обманывали людей. Точно так же, пользуясь случаем, хочу предостеречь кое-кто, не буду называть фамилии, из кандидатов в президенты, говорит и даже лозунги развешивает по стране. Отвоюем Крым. Хочу предостеречь. Сейчас пойти в военные операции отвоевывать Крым – это катастрофа. Это уложить десятки тысяч с обеих сторон и спровоцировать Вселенскую войну. Категорически нельзя. Крым сможет определить свою судьбу и мы сможем работать с Крымом так, как это было до сих пор, в России после Путина, вот мой ответ, в России после Путина. И совсем последнее, но очень важное. 17 числа, буквально через там, короткое время, будут проводиться переговоры с участием Лаврова Россия, Эштон Европа, Керри США и наш министр за закордонных справ. Предмет переговоров меня пугает. И должен пугать всех. Какой будет украинская конституция? Украинскую конституцию будут писать граждане Украины. И утверждать законные органы Украины. Украинскую конституцию не будет писать ни Лавров, Россия, ни США, ни Брюссель. Это Я, наш с вами общественный смотрите, договор. Карл Билт, который был в начале программы здесь, он сказал, что этого не будет никогда. Я... Позицию Пароби я услышал, но я отслеживаю то, что говорят мировые лидеры. И когда господин государственный секретарь США говорит публично, что мы должны, определяя конфигурацию в Украине, учитывать интересы России в Украине и больше, цитирую, интересы Путина в Украине. И когда предметом встречи США и Эштон, представляющий Европу, говорит, что будет формат Конституции Украины, то... Наверное, тогда наши партнеры еще не поняли. Этого не будет. Они могут провести что угодно, но его мы отторгнем так же, как Майдан отторгал все их соглашения с Януковичем. Давайте ставить правильные акценты. Такого не будет. Если, как Лидия говоришь, говорит, что Запад растерялся, я думаю, что он не растерялся. Запад поступил абсолютно безответственно. Не только и не столько по отношению к Украине при всей болезненности для нас этой ситуации. Ко всей планете. На Западе, к сожалению, сейчас, ну скажем так деликатно, много глав держав, но нет лидеров, понимающих свою ответственность за планету через 10, 20, 30, 40 лет. То, что они допустили аннексию Крыма, то, что они по-прежнему заигрывают с Путиным, не называя фашистом, агрессором прямо в лоб и не делая решительных шагов, чтобы его изолировать, закончится двумя вещами, крайне негативными, если этого не остановить. Первое. После невыполнения соглашений э, гарантий Будапештского меморандума со стороны США и Британии, теперь более 20 стран мира пойдут прямо вперед, и никто их не остановит, в разработке ядерного, биологического, химического оружия. Показывая на Украину, у нее ядерное оружие забрали, гарантии сработали, нет, мы пойдем. И по большому счету они правы. И вторая тенденция негативная. Более ста горячих точек на планете. Горячих в том смысле, что только ждут признания вот такого вот псевдореферендума для того, чтобы переделить карту мира. Эти точки горячие есть и в Европе, в странах Европейского Союза, не знаю. Есть такие народы, как курды, которые живут на территории трех стран и давно борются, в том числе военным способом, за свою независимость. Если планета начнет шататься вот так, и путины будут оставаться перекраивать всю нашу карту, это беда. Этой беды не осознали ни Обама, не Кэмерон, к сожалению. Им придется это осознать. Им придется провести знак равенства. Путин равно фашист. По-другому не будет. Точно так же мирно через референдумы и через спокойные шаги начинал Гитлер. В третьем тысячелетии такие руководители, как Путин, должны быть немедленно изолированы. Прежде всего в интересах российского народа, не путинской России. И дальше в интересах стабильности в Европе, Евразии и в мире в целом. Александр Мартыненко, но рекламная пауза. Две минуты.